Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. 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 Я представляю страх и обалдение, когда попала в третье отделение. На смерть поэта представляю я, как начали все эти гады бегать, на вицмундиры осыпая перхоть, носы табак спасительный суя, и шеф жандармов главный идеолог, ругая подчиненных идиотов, надел очки, дойдя до строк, но есть Божий суд на перстнике разврата. Он, вздрогнув, огляделся воровато и побоялся еще раз прочесть. Есть Божий суд, метель ревела в окна, есть Божий суд, весной стонала Волга в раздольях и страдавшихся степных. Есть Божий суд, кандальники бренчали, есть Божий суд, безмолвствуя кричали глаза скидавших шапки крепостных, глаза скидавших шапки крепостных. Уже давно докладец был состряпан и на Кавказ Лермонтов запрятан, но Бенкендорф с тех пор утратил сон. Во время всей бодяги царедворской, приемов, заседаний, церемоний, есть Божий суд, смятение слышал он. И шеф, трясясь от страха, водяниста, украдкой превратился в атеиста. Шеф посещал молебны, как всегда, с приятцей размышляя в кабинете, что все же Бога нет на этом свете, а значит нет и Божьего суда. Есть Божий суд, метель ревела в окна, есть Божий суд, весной стояла Волга в раздольях и страдавшихся степных. Есть Божий суд, кандальники бренчали, есть Божий суд, безмолвствуя кричали глаза скидавших шапки крепостных, глаза скидавших шапки крепостных. Но вечно над всеми подлецами, жандармами, придворными сердцами, как будто их грядущая судьба звучит с неумолимостью навата. Есть Божий суд, наперстники разврата, есть Божий суд, есть грозный судья. И если даже нет на свете Бога, не потирайте руки слишком бодро, вас вицмундиры ваши не спасут. Придет за все когда-нибудь расплата. Есть Божий суд, наперстники разврата, и суд поэта — это Божий суд. Есть Божий суд, метель ревела в окна, есть Божий суд, и сой сорала Волга в раздольях и страдавшихся степных. Есть Божий суд, кандальники венчали, есть Божий суд, безмолвствуя кричали глаза скидавших шапки крепостных, глаза скидавших шапки крепостных. Есть Божий суд, метель ревела в окна, есть Божий суд, весной стонала Волга в раздольях и страдавшихся степных. Есть Божий суд, кандальники бренчали, есть Божий суд, безмолвствуя кричали глаза скидавших шапки крепостных, глаза скидавших шапки крепостных. Евгений Евтушенко. Я это стихотворение взял в 26-м томе, а потом оттуда он попал в Витей, и он вот так вот набренчал. Хорошие слова. Да, есть Божий суд. Это относится и к сегодняшней власти, и ко вчерашней, и к позавчерашней. Все на этом. Все. Слава Христу.